Всем привет, ребята! Сегодня я буду играть стук Виктор Цой. Стук провода, ток по рукам, телефона, все голоса говорит пора, пора. И платок на голове, шаг в рукаве и перчатки в карманах. Шепчут подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «нет». И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово «прощай». Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда